Пойдем все вместе в кино, Юля. Да ну, глупо женским табором в кино ходить. Тем более ты выглядишь с ними как воспиталка с детским садиком. И тебя за ними не видно. Тебе не нравится моя новая блузка? Да и никогда ничего не нравится, что ты вообще спрашиваешь. Ну, понимаешь, Эля, у женщин есть такая особенность. Они выбирают подруги то, что и совершенно не идет. Чего? Не со зла, нет. Просто они так устроены. А ты? А я не женщина. У меня любовь несчастная. Любовь? Он был старше и опытнее. Я влюбилась в него до потери сознания. А потом его забрали. Куда? На войну. Когда было мирно, он преподавал, да. А тайна, потому что я несовершеннолетняя, и мы не могли быть вместе. Он боец, владеет всеми восточными единоборствами. Он меня и научил. И вот уж год от него ни слуху, ни духу. Я умерла внутри, выгорела дотла. Бедная. А мы думали, ты просто стерва. Ну мы пойдем, у нас кино. Ну что ж такое? Ну да. И правильно думали. Внутри меня какое-то странное чувство. С одной стороны, потеря школы, огромная потеря. А с другой, какое-то странное чувство свободы. Теперь можно не учить то, что написано в этих дурацких учебниках, говорить, что думаешь, писать, что хочешь, не зубрить на переменах. Я свободна! Севцова, ты слышала, что я сказала? Нет, Почему? мне не интересно. А, может быть, ты расскажешь интереснее? Давайте расскажу. У нас как раз перед каникулами группа с Эльбруса приехала. Они такие Севцова, сядь! Мне бы хотелось встретиться с твоими родителями. Пожалуйста. Ты зачем про Эльбрус наврала? Я не наврала. Хочешь, я тебе фотки покажу? Да ну, я таких фоток тоже скачать могу. Смотри. Это Палыч, наш учитель. А почему вы его Палычем называете? Ну, потому что он Виктор Павлович. Это Женька. Он у нас самый главный. А это Молчун. Он самый умный, хоть и молчит почти всегда. Вокруг меня как будто образовался вакуум. Надо попросить врача, чтобы дозу успокоительных уменьшил. Я так совсем отупею. У меня есть проблема. Я не умею говорить. У тебя проблемы с устной речью, хотя ты прекрасно излагаешь мысли письменно. Правда классно излагаешь. Я в твоем возрасте так не умел. И никто не умеет. И говорить ты, в принципе, можешь, только не хочешь. Это психологическая проблема. Причем серьезная, раз даже Палыч ее решить не смог. И я не буду. Но знаешь, как говорит доктор Хаус, если проблему нельзя вылечить, ее можно купировать. Не хочешь говорить? Не говори. Но ведь ты можешь сделать вид, что ты говоришь. Артикуляция? Артикуляция? Идея. Хотя нет, чушь какая-то. Давай решать проблему пошагово, в 2 этапа. Сначала ты пишешь, потом читаешь, вслух. Ты же можешь прочитать вслух. Да, это не полноценный разговор, но другим будет проще тебя понимать. Давай прямо сейчас попробуем. Пиши все, что хочешь, а потом зачитаешь. А это Кошка и Динка. Мне не нравятся твои методы. Нормальные методы. Если они на это покупаются, значит так им и надо. Думаешь, я не вижу, что ты по головам ходишь? Тебе не стыдно? Тебе перед Палычем не стыдно? Тебе стало легче? А это я. И вместе мы птицы. А что вы проходили? А мы не проходили. Мы брали темы, а потом защищали их. А кто вам разрешал? Что разрешал? Ну, кто вам разрешал брать темы? Ну, не Откуда вы знали, что именно эту тему можно взять? Ну, не знаю, мы просто брали их и все. Так нельзя. Почему? Ну, потому что нужно учиться, а не играть. Ну, так можно же и играть, и учиться. Так нельзя. Учиться должно быть сложно. Кто тебе такую глупость сказал? Это не глупость. Анастасия Львовна всегда так говорит.
и мама. Учиться не должно быть сложно. Учиться должно быть интересно. Готово! Читай. Женька, давай я про тебя напишу. Ты пришел мне помочь. Спасибо тебе. Читай, за читай, это. супер получается. Спасибо, мне это очень нужно. Приходи ко мне еще. Но я понимаю, что для тебя важен не я. Ты просто хочешь показать Вике, какой ты... Заткнись! Это не твое дело, понял? Да мне плевать на нее вообще. Я ему помогаю, он лезет куда не просит. Женька, не надо. Или я тебя ударю. Димка! Надо встретиться! И И поговорить. поговорить. И в Палыча найти. А то он трубку не берет. О, молодца, звери пошли. Виктор Павлович, Кошка съехала с катушек. когда Молчун избил одноклассников. Ну че напичкают чем-то? Женька во всем виноват, он не справился. А кошка все время пялится на этого дылду. Да, ребята, у вас проблема. Причем серьезная. У нас Просто разные разные проблемы. Проблема одна, вы слишком тепличные. Тепличные? Да. Да мы в лесу без продуктов месяц можем жить. В горы ходим, под водой по 3 минуты. Да, этому мы вас научили. А вот выживать в обычных условиях забыли научить. И эта проблема стала системной. Из-за нее на школу постоянно давили, предлагали, требовали вернуть в лоно, прекратить издеваться над детьми. Кстати, совсем недавно весь спецсостав отправили в Новосибирск для участия в какой-то невнятной конференции. А мы тут каким боком? А вы тем самым боком, которым все и вышло. Как только вы оказались в обычных условиях, оказалось, что вы к ним не приспособлены. Да школы идиотские. Показатели успеваемости рухнули ниже плинтуса. С поведением беда. Ну, не такая, конечно, как у Артема, но все-таки. И вообще, нам обещают запретить преподавать. Кстати, если о нашем разговоре узнают, мне будет плохо. Кстати, наверное, уже хуже некуда. А школу нашу снесут. Как снесут? Не могут снести, не имеют права. Это наша школа. Мы там деревья сажали. Я себя наручниками к забору Мы не прикую. дадим. Мы что-нибудь придумаем. Молчун! Мозговой штурм! Доброе утро, Евдокия Матвеевна. Мне уже гораздо лучше. Я готов учиться с остальными ребятами. Ой, Артемка, а мы без тебя соскучились. Проходи. Ой, какой молодец. Как спасти 34-ю школу? Хотя бы здание. Зачем вообще спасать здание? Это просто дом, набор кирпичей. Иррационально. Нет, школу надо отстоять во что бы то ни стало. Если ее снесут, все, надежды нет. А если они победят, пусть маленькая, но надежда. Кто перечислит мне столицы стран? Артемка, выходи. Никаких акций протеста. Никто не примет всерьез школьников, которые, например, устроили голодовку. Еще и накормят насильно. Мы дети. Мы не имеем права наносить вред своему здоровью. То ли дело взрослые. Можно писать еще всякие письма, но и в их эффективность верится слабо. Записываем основные даты. На следующем уроке буду спрашивать. Нет таких примеров в истории, чтобы письма протеста что-то изменили. Не нашел. Чтобы письмо получило хоть какой-то резонанс, его должны подписать или 1010 людей, или какие-нибудь випы. Да и то дело обойдется только болтовней по поводу. Неправильные глаголы спрошу у каждого. А если привлечь телевидение и прочие СМИ? Что-то в этой идее есть. Но как заманить к себе телевизионщиков? Подумаешь, школу закрывают. Вот если бы кто-то погиб, надо обратить на себя внимание, но как? Ответ же есть, и он очень простой, но не могу его отловить. Флешмоб! Флешмоб! Внимание, школу спасти! Нашу, внимание! Молчун, ты сдурел? Какую школу? Нашу, 34-ю. Ее сносить собираются. А мне почему не сказали? А ты вечно где-то занята. Так что там про школу? Наши преподаватели разрабатывали уникальные методики, возили с нами по 12 часов в сутки. И для того, чтобы, придя в другую школу, мы все забыли. Получается, нас учили зря. Не зря.
Да, ты у нас отличилась. Если раньше наш класс хоть худо-бедно был коллективом, то сейчас это сборище сплетников. Все друг друга подозревают, друг друга надоговаривают. Наш класс? Ты сказал наш класс? Да. План следующий. Сверхзадача привлечь СМИ. Серьезные, типа телевидения. Начнем шуметь, обратим внимание властей. Не дураки же там сидят. Не позволят уникальную школу завалить. Но пока идти на ТВ слишком глупо. К нашему мнению никто не прислушается, даже в школе. Авторитетом одноклассников не пользуемся, никто нас не любит. Значит, цель у нас пока такая. Показать, что мы вместе и мы сила. Самый простой и безболезненный способ – флешмоб. В большой перемене между 3-м и 4-м уроком собираемся в холле 2-го этажа и что делаем? Танцуем. Это было бы супер, но танец нужно подготовить. Займешься? Конечно. Я с тобой. Нужно человек 15 обзвонить. Сами сделаете? Сами. А пока нужно что-то простое, не требующее репетиции. Хлопать, репетировать не надо. Да, а потом танец. Только это должен быть не просто танец, а вау, чтобы все ожидания оправдались. Других не держим. А некоторые так уже звезды дискотек, полкласса по ней сохнет. Будет вам такое вау, мы же вместе сила. Да, кошка? То есть Юля. Помните, что кошка – птица гордая. Не пнешь – не полетит. Это злыдня просто доктор зло. Я раньше думал, таких людей, ну не бывает, что не только в плохих фильмах. Да в жизни хуже, все время какая-то фигня. Никакого хэппи-энда. Слушайте, а как в фильмах побеждают доктора зло? Так он сам лопается от злости. Значит, на повестке дня вопрос, как сделать так, чтобы злыдня лопнула от злости? Ну, разозлить ее до смерти. Мы это можем, только нас из школы скорее вышибет, чем лопнет. А ведь ее все ненавидят. Не только мы, но остальные думают, что ничего не могут сделать, вот и терпят. А это мысль. Всех она из школы не вышибет. Итак, класс! Я преподаю в этой школе уже много лет. И еще ни разу не находились отморозки, позволявшие себя до такой степени не уважать людей, которые здесь работают. И это в то время, когда другие в поте лица трудятся, чтобы обеспечить безопасность, повысить успеваемость. Эти
пришедшие извне и совершенно беспринципные молодые люди, О чем это она? Рябцев, Антонов, вышли из строя. Я вам покажу, что такое порядок. Я вам не позволю устраивать своими танцульками в школе балаган. Да что вы привязались к этому балагану? Есть же другие слова-синонимы. Цирк, шапито, вертеп. Ну, в крайнем случае, бардак. Бардак. И ты смеешь сравнивать школу с публичным домом? Да в публичном доме, как я считаю, должен быть образцовый порядок. А балаган — это стакан по-турецки, из которого пьют чай. Молчать! Я вам не позволю! Устроили тут балаган! Ты, двойка! Дневник на стол! Злая вы и слабая. Вы нас просто боитесь. Вот и отыгрываетесь на тех, кто под руку попался. Нам-то вы ничего не сделаете. Ох, сделает. И мне двое. И мне, пожалуйста... И мне, Елена Ивановна, зайдите, пожалуйста, к директору. Да, в школе проблема. И эту проблему нужно решать. Нам с директором есть о чем поговорить. Елена Ивановна, я хотел с вами поговорить о сегодняшнем инциденте. Да, это форменное безобразие, и это нужно немедленно прекращать. Елена Ивановна, двойки, которые вы сегодня поставили, необходимо убрать. Павел Сергеевич, вы шутите, я надеюсь. Елена Ивановна, вы сегодня вывели наш округ по успеваемости на последнее место. А нам это совершенно не нужно. У нас и так неприятностей по горло. Я не буду ничего убирать. Я педагог, а педагог должен быть последовательным. Если мы все начнем отменять, убирать, эти дети и так разбалованы. Я с этим боролась и буду бороться. Елена Ивановна, все двойки, которые вы поставили в журнал, необходимо убрать. И это не обсуждается. Ах так? Тогда я прошу уволить меня по собственному желанию. Посмотрим, где вы среди года математика найдете. Придете в понедельник, будете упрашивать, умолять, а я еще подумаю. Двойки убрать, распоясались совсем. Опять что-то замышляете, да? Да нет, я за зонтиком зашел. Кочеткова опять написала заявление по собственному желанию. Она всегда это делает, когда ругается со мной. А почему вы ее до сих пор не отпустили? Как ее отпустить? Середина года, и вообще у ней 2 ставки, и еще классное руководство. Но середина года, и ведь у нас... А если я найду математика, ее же уволят. Уволят? Может быть, уволят. Я сегодня найду, сегодня же. Димка, звони нашим, встречаемся через 10 минут. Виктор Павлович, в 33-й школе работает учительница математики Елена Ивановна, но все зовут ее Злыдня. Потому что так и есть, да. Так вот, она написала заявление по собственному желанию. Она-то уверена, что никуда не уйдет. А если на ее место придет кто-то другой, ее смогут уволить. Да, пожалуйста, мы опять будем вместе. Виктор Павлович, вы же сами говорили, что по первому диплому вы учитель математики. А нашей школы все равно больше нет. Ребят, понимаете, одно дело работать в 34-й школе. Ну, у нас там несколько другие условия, согласны? А другое дело в обычной. У меня 3 высших образования, я совершенно не готов тратить время на то, чтобы объяснять теорему Пифагора балбесам, которым это совершенно не нужно. Ну да мы. Нам же это нужно. Да. Ребят, понимаете, на меня навесят классное руководство, еще 5 классов, и свое рабочее время я буду тратить только на выяснение отношений с директором, процентов на 80, и только 20 на то, чтобы общаться с детьми. Причем эффективными из этих 20% опять же будут только 20, а остальное уйдет просто полный пшик. Ну почему? У нас
физик есть, он хороший. У него История. даже уроки интересные. Ребят, ну они как-то привыкли к этой системе, а я себя в ней как не ощущаю. Ну, если ничего не менять, то ничего не изменится. Вы сами так говорили. Ребят, поймите, ну, ввязываться сейчас в середине года в расшатывание устоев, ну, хватит с меня того, что у меня жена работает в обычной поликлинике, еще 2 детей. И если я еще сяду на бюджетную зарплату, нам есть будет нечего. Ясно. До свидания, Виктор Павлович. Всего хорошего, Виктор Павлович. До свидания.